Друзья, ну вот третий день рыбалки, уже вечереет. Дождь вроде прекратился. Вот такую я приспособу сделал. Вот вещи сушить. Вон чаек кипячу. Сейчас буду чаек пить, Василий спит. Вроде вот на улице, вон, смотрите, по макушкам пошел ветер. Может раздует тучи. Может завтра это выдвинемся на рыбалку. Время у нас есть еще 3 дня. Может и рыбки поймаем. Пока никуда не ходили. Дождь просто лил, не прекращаясь.